Створення єдиного оборонного простору обговорили російський диктатор Путін та самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Напередодні у них відбулась зустріч у мінську. Зокрема, сторони обговорили проведення навчання з застосуванням тактичної ядерної зброї. Також домовились посилити співпрацю в умовах західних санкцій. Головний редактор сайту Хартія 97 Білорусь Наталія. Радіна з нами на зв'язку. Пані Наталі, вітаю вас. Живе Білорусь! Uh, характер цих зустрічей так, ну не те, щоб раптово, але все ж таки полетів Путін до Вінська, хоча любить, аби до нього на килим приїжджали. Це про що взагалі було? І ну, окей, інсайди, окей, для тих чи інших джерел. Це була підтверджена інформація. Хтось навіть так зазначав борт uh, такого собі uh, Януковича, який до сих пір вважає легітимним президентом себе України. Во-первых, это был визит Путина после так называемых президентских выборов. С 2000 -го года обычно российский диктатор прилетал в Беларусь в этот раз. Он. Вначале слетал в Китай, после прибыл в Минск. Цель этого визита, в первую очередь, показать союзнические отношения между Россией и Беларусью, в первую очередь, конечно, в войне против Украины, а также проведение совместных российско-белорусских ядерных учений. Мы знаем, что сейчас на территории России проходят совместные учения ракетных соединений в Южном военном округе, а также выведены в море корабли с ядерными тактическими ракетами, и также есть предположение, что на территории Беларуси находятся также ядерные тактические ракеты и ядерные бомбы, и они, соответственно, используются на учениях, которые проходят на территории Беларуси. Что это было? Ну, в первую очередь это, конечно, попытка запугать Украину, запугать Запад, показать, что Россия готова идти на эскалацию в этой войне повышает ставки и готова применить даже ядерное тактическое оружие. Но больше это можно рассказать, скорее всего, как психологическое давление. Вот этот самолет Януковича, который вы упомянули, то есть он как раз вкладывается в, эту, в это предположение, поскольку, как мы понимаем, никакого Януковича не было, но mm -hmm. была такая демонстрация, то есть попытка, опять же, запугивания, попытка навести панику, что вот Россия готова и применить ядерное тактическое оружие и вот прям вот скоро прилетит в Украину Янукович и станет новым президентом поэтому мне кажется что это была скорее такая демонстрация и очень важно что в ответ на эту демонстрацию посвящало заявление министра иностранных дел Польши Родослава Сипорского который заявил что в случае если Россия применит ядерное тактическое оружие то США немедленно ответит ударом конвенциальным оружием по военным целям в России и российским военным целям в Украине. То есть это то же самое может касаться и Лукашенко, поскольку на территории Беларуси, напомню, находятся два российских военных объекта. Это радиолокационная станция между Барановичами и Ганцевичами и узел связи БМФ в Велейке. З, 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 приводу Ми, пана, з... з приводу пана Сіковського мене якраз було запитання наступне. Ви вже його зазначили, його заяви. Зокрема, але в світлі таких візитів, чи розуміють, зокрема там в Польщі, в Європі там загрози, та тому що надто часто з'являється таке поєднання двох слів: другий фронт Путіна, і, зокрема, часто говорять і про Прибалтійські країни ті самі сувалки і. В принципі ситуація навколо там танайта да, з боямою в одній з рік Естонії на кордоні з Російською Федерацією. Тому підтвердження, тому що постійно ворог, скажімо так, і диктатор Путін і його соратники намагаються діяти провокативно. Так есть, абсолютно. И прекрасно понимаю все угрозы, которые сегодня исходят со стороны России и Беларуси в адрес стран Балтии. Обсуждается действительно вероятность прорыва Сувалского коридора и оккупации стран Балтии, какой будет реакция стран НАТО на это со стороны России. Ну и, конечно же, угрозы, которые продолжаются в адрес Польши. И мы видели реакцию Дмитрия Медведева на это заявление глав Польши, и в принципе это показывает, что заявление было сделано своевременно, и оно должно было прозвучать для того, чтобы Россия осознала те риски, которые несут а, вот эти ее а, абсолютно беспредельные шаги сегодня в отношении как Украины, так и стран НАТО. По до Беларуси, конечно, является аналитика зараз, что до этого визита, это то, что, пребывая в абсолютной оккупации под Российской Федерацией, Путин и дальше намагается затянуть самопроголошенного президента Лукашенко. Кошенка у війну, я звісно, що щодо загроз там для України з цього напрямку, але з іншого боку, чи вдасться все ж це зробити? Тому що, попри всі заяви Лукашенка, самопроголошеного президента, що, я там прямо і цитую, ми воювати не сніхатім. Це знаєте заяви заявами, але в принципі чи вдасться дотиснути. Ну, во-первых, были и другие заявления Лукашенко во время военного парада в Москве 9 мая. Он говорил, что для него не существует никаких красных линий, прямо угрожал применением ядерного оружия. Но что касается, додавят или нет, то пока, насколько я понимаю, у Путина нет необходимости включать белорусскую армию в войну против Украины. Но это может произойти, безусловно, в будущем. Скорее, может быть, использован, использована белорусская территория в этой войне. Более того, судя по тому, кто был в делегации вместе с Путиным, явно обсуждалось сотрудничество в области военно-промышленного комплекса, потому что напомню, что с Путиным приехал новый министр обороны Белоусов, задача которого сегодня поставить экономику на военные рельсы, а также вице-премьер Денис Мантуров, который как раз-таки отвечает за ВПК. Поэтому, вероятно, у России сегодня не хватает мощной мощностей для производства и ремонта военной техники и будут использоваться для этих целей белорусские предприятия. Здесь, конечно, нужно, чтобы Запад обратил внимание на эти предприятия, кто будет работать и продолжает работать сегодня на российские ВПК, то есть на войну против Украины, необходимо немедленно вводить против этих предприятий жесткие санкции. Чи стає і продовжує ставати Білорусь полігоном, тому що там окей, два гелікоптери прибули днями раніше. Білоруський гайон про це повідомляв. Але в принципі військові ж бази то і далі будуються, наскільки я пам'ятаю. і Зведення з Білорусі ми бачимо, читаємо, і для кого вони будуються, абсолютно розуміємо. Безусловно, была информация о том, что белорусская железная дорога готовится принимать военную технику и личный состав из России. Естественно, они могут пребывать не только по железной дороге, но и по воздуху, и по земле. И, конечно же, в любой момент количество российских военнослужащих на территории Беларуси может увеличиться. Вот я обратила внимание сегодня на информацию, которую публиковала Нью-Йорк Таймс, что в России ежемесячно сегодня мы порядка 30 тысяч uh, человек в uh, армии. То есть, соответственно, эти люди должны где-то обучаться. Uh, прошлый опыт показывает, что обучение uh, российские мобилизованные проводили на белорусских полигонах. Вероятно, в этот раз это будет так же. С точки зрения успешных ударов uh, Украины по российских, российских НПЗ, З'явилася інформація і сьогодні. знайомився також із з аналітикою від колег. Інформацію дізнався про те, що збільшується залежність Росії від потужностей нафтопереробних, зокрема Білорусі, а авіаційне паливо зазначалося в принципі, що вам відомо. Ну, действительно, сегодня два белорусских НПЗ, Мозырский и Новополский, они работают на российский ВПК, поскольку, да, действительно, Россия сегодня несет убытки из-за атак беспилотников со стороны Украины, и вот этот дефицит, который возник, сегодня восполняют белорусские НПЗ. Спасибі за підтвердження і дякуємо за те, що були з нами сьогодні. Наталі знайшли час для ефіру телеканалу. Прямий головний редактор сайту Хартія 97 Білорусь Наталія Радіна була з нами на зв'язку.